нас сдача объекта, значит, новая Домодедово, квартира, которая у нас стоит 250 тысяч рублей, работа вместе с химиостроительными смесями. Ну, такой эконом-вариант у нас ремонт. И давайте пойдемте, я вам покажу, что у нас получилось. Так, проходите. Вот смотрите, это у нас коридор. То есть обои поклеили, потоки под покраску. У нас двери межкомнатные мы не устанавливаем. Не входит у нас установка. Это отдельно вы покупаете и устанавливаете. Вот в таком виде мы сдаем квартиру, как бы на пол дешевый ламинат 160 рублей с левандерным. Обои такие средние, очень дорогие. Вот тут дальше комната, стены под обои. Стены у нас выровнены по плоскостям, они не по маякам, стяжка все по уровню, а стены так выровнены. Потолки также. Вот они под покрасом. Откосы пластик. У нас окна какие были, такие и остались. Подоконники тоже пластик. Отопление я вам говорил, да? Тут поменяли трубы, поменяли самое батареи сами. Вот электрика. Вот тут две точки у нас. Вот где будет шкаф. Тут вот смотрите, значит, ТВ, две розетки 220, там три розетки и с той стороны спальня. Давайте пройдем на кухню. Значит, смотрите, поначалу тут у нас был щиток электрический, мы его тут не поставили, так как внизу у нас стоит ящик для отопления, мы его переносили вот на кухне с этой стороны на вот эту стену. Вот тут мы его установили. И дальше у нас, значит, вот так вот выводы, горячая, холодная вода и слив на кухне, там плита. Вот сверху у нас вытяжка. То есть мы предложили хозяйке или зашить ее гипсокартоном, или в открытом месте. Ну так как получается немножко бюджетнее открытую, то есть она согласилась, мы ее так и оставили. Ну а тут уже счетчики, смысл их показать. Так, что еще? Санузел у нас. Смотрите, санузел как у нас получился. Значит, вот у нас тут стояк, тут нужно было унитаз устанавливать, да? Мы немножко переносили унитаз с правой стороны, чтобы тут устанавливать стиральную машинку. Вот стиральная машинка, сверху полотенцесушитель. Тут уже остались роли ставили на заказ, как я вам говорил. Закажется и установится вот эти роли ставлены. Дальше что у нас? Раковина, зеркало и это самая розетка. С этой стороны ванна и потолок подвесной. И вот так вот у нас получился, значит, по времени в районе 3 недели, даже 2, я уже не помню, когда мы выложили этот первый видеоклип, у нас нужно по времени смотреть. Ну где-то 3 недели у нас получился ремонт полностью. Итак, пока-пока, до новых встреч.